Ребята, просто как же вайбово быть трейдером 20 лет, когда ты просто за день сделал плюс 2000 баксов. Я сейчас вам покажу сделку, которую я открыл. Кстати, открывал на стриме. Просто $2000 за один день. Я считаю, что это максимально круто. И теперь можно просто лететь себе спокойно спать, при том, что завтра не нужно вставать на работу или на учебу, можно спать до обеда. Вот, ребята, к этому я шел реально с раннего возраста, чтобы у меня была такая свобода, была такая возможность. Так что просто идите к своим целям, и у вас все получится.